На протяжении веков среди людей появлялись те, кто, несмотря на тяготы и трудности, призывали людей к истине. Они не жалели для этого ни здоровья, ни времени, ни имущества. Многие из них отдали жизнь на пути распространения истины. Они заботились о людях даже несмотря на то, что сами люди не понимали важности их призыва. Их закидывали камнями и избивали. Многие из них были отвержены большинством их народов. Но невзирая ни на что, они были стойки и непоколебимы. Они были примером для человечества. По причине этих людей жестокие становились милосердными, а слабые и немощные стали сильными и смелыми. Этими избранными людьми были пророки. Аллах наделил их самыми лучшими человеческими качествами. Все они были правдивыми, умными, красивыми, красноречивыми и храбрыми. Аллах сохранил их от таких качеств, как подлость, лживость, трусость, высокомерие и лицемерие. Они никогда не совершали того, что выводит человека из ислама. Они никогда не поклонялись никому, кроме Аллаха. Они не совершали больших и малых подлых грехов. В случае, если кто-либо из пророков совершал малый грех, в котором не было подлости, он сразу же каялся до того, как за ним последуют окружающие. Изучая историю пророков, мы понимаем, насколько великими людьми они были. Изучая историю пророков, мы понимаем, как нам следует поступать в той или иной ситуации. Как об этом сказано в суре Юсуф, 111 аяте. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. Что означает: воистину в истории пророков много поучительного для тех, кто размышляет. Корнем арабского слова «ан-нубува», что означает пророчество, является слово «ан-наба», что означает «весть». Таким образом, пророчество – это весть от Аллаха. Также это слово имеет значение, подобное значению ар-рифат, то есть превосходство. Пророк на арабском ан-наби – это тот, который возвещает о том, что ему передано от Аллаха через ангела. Посланник из людей – это пророк, получивший от Аллаха новые законы. Для примера, Мухаммад, Иса и Муса были посланниками. Каждому из них были ниспосланы новые законы. По законам, которые были до пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям, мусульмане должны были выполнять намаз только в специальных местах для молитвы. А согласно шариату пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям, мусульмане могут молиться как в мечети, так и в любом другом месте. Пророк, не являющийся посланником, это тот, кто получает откровение следовать и передавать людям законы предыдущего посланника. То есть он не получает новые законы. Поэтому каждый посланник является пророком, но не каждый пророк является посланником. Пророком может быть только человек, и обязательно только мужского пола. Среди ангелов и джиннов нет пророков, а посланником может быть и ангел, и человек. Сказано в Священном Коране в суре Аль-Хадж, 75 аяте. Аллаху ястафи миналь малаикати русуля ва минан нас. Что означает: Аллах избрал посланников из ангелов и людей. Пророчество – это дар от Аллаха, который не приобретается благими поступками. В Священном Коране сказано в суре Аль-Бакара, 269 аяте. Ю'тил хикмата ман яша. Что означает: Аллах дарует пророчество и послание тому, кому хочет. То есть невозможно достичь степени пророка через труд и старание в совершении благих дел или благодаря высокой культуре и нравственности. Пророческое послание является даром от Аллаха, особым и избранным людям. Пророческие послания были завершены с посланием Мухаммада. Он является самым последним пророком. Пророки всегда были лучше тех,
кому они были ниспосланы. Они превосходили остальных по уму, проницательности и почетности, по знаниям и богобоязненности, по храбрости и щедрости. Сказано в Священном Коране: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. Что означает: воистину Аллах избрал пророка Адама, Нуха, а также род Ибрахима и семейство Имрана, даровав им превосходство над другими. Не могут быть пророками женщины, а также люди, находящиеся в рабстве. У пророков не могло быть недостатков в органах чувств, из-за которых они не смогли бы выполнить свою миссию. ما بعث الله نبيا إلا حسن الوجه حسن الصوت وإن نبيكم أحسنهم وجها وأحسنهم صوتا. Что означает: Аллах наделил всех пророков красивыми лицами и прекрасными голосами. И воистину пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, прекраснее их. Этот хадис передан имамом Тирмизи. Касательно количества пророков, Ибн Хиббан в своем сборнике Сахих от известного сподвижника Абу Зарра передал следующий рассказ. Абу Зар сказал: «Я спросил пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям: о посланник Аллаха, сколько всего было пророков?» Пророк, алейхиссалату вассалям, ответил, что означает 124 тысячи. Далее я спросил: о посланник Аллаха, сколько из них было посланников? Пророк, алейхиссалату вассалям, ответил, что означает всего их 313. У ученых были разные мнения по поводу количества пророков. Некоторые из них опирались на вышеупомянутый хадис. Другие же ученые не назвали точное число, считая, что об этом нет достоверного хадиса. Посланникам Аллаха были ниспосланы 104 священных писаний. Из них 50 листов были ниспосланы пророку Шифу, 30 пророку Идрису, 10 пророку Ибрахиму, 10 пророку Муса. Эти 10 листов пророку Мусу были ниспосланы еще до того, как был ниспослан Таурат. А также самые известные из священных писаний: Таурат, который была ниспослана пророку Муса, Забур, который была ниспослана пророку Дауду, Инджиль, который была ниспослана пророку Иса, и Коран, который был ниспослан нашему пророку Мухаммаду, алейхиссалату вассалям. Однако до появления всех этих пророков был Адам, первый из пророков, о истории которого мы расскажем в следующей передаче.